Всем привет, ребят, меня зовут Настя, и добро пожаловать на мой канал. Сегодня, как вы уже поняли из названия, я буду снимать для вас тег. И, насколько вы знаете, у меня не так много тегов на канале, но именно этот я решила снять, потому что так мы с вами сможем лучше узнать друг друга посредством музыки. Итак, давайте начнем. И первое — это песня, с которой у вас ассоциируется детство. Я посмотрела подобные видео других блогеров, и буквально все называют просто какие-то детские песни. И знаете, у меня появились некоторые вопросы к моим родителям, почему у меня с детством ассоциируются не детские песни, а глюкоза. Я не знаю, знаете ли вы такую певицу, хотя наверняка знаете, и я была в детстве просто дикой фанаткой глюкозы. Еще знаете, на MTV был этот клип с собакой, она там была с доберманом вроде бы. И все детство у меня ассоциируется именно с этим клипом и с этой песней. Следующая — это песня, которая напоминает вам о близком человеке, родственнике. Я думаю, сейчас дети 90-х меня все поймут. Знаете, был такой фильм или сериал, не помню. И там на заставке играла именно эта песня, и в конце два чувака бились головой, лбами. И мы с братом всегда, когда смотрели, делали точно так же. Мы бились головой друг с другом. Городок. Ах, как хочется ворваться в городок. И вот с тех пор у меня эта песня и эта заставка всегда ассоциируется с моим братом. Дальше это песня, которая связывает тебя и лучшего друга подругу. Мы в детстве, блин, почему-то все песни говорю из прошлого, ну ладно, неважно. Мы в детстве с подругой очень сильно любили Максим, певицу. Я даже была на ее концерте. И именно вот эту песню мы просто с ней обожали. Сейчас включу. Она была не такая популярна у Максим, но она была наша любимая. Прикольно. Мне до утра только небо, да вода, и я одна до утра, и остальное ерунда. Эти губи-дуби-ду. Пошли они. Блин, это невозможно не подпевать, поэтому я, пожалуй, выключу. А если говорить про настоящее время, то у меня есть подруга, и если мы с ней вместе, то мы постоянно слушаем русский рэп. Просто если мы с ней вместе, то это наши с ней песни. Ламбада, мы танцуем, мубара, песни. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Следующее, от какой песни у тебя мурашки по коже? О, у меня три таких песни есть, ну, по крайней мере, которые я вспомнила. Первая — это, конечно же, Земфира. И как можно слушать Земфиру и не покрываться мурашками? Мне приснилось небо Лондона. Это тип на пианино играет, я всегда так представляю. В нем приснился долгий поцелуй. Утро. Я узнаю утро. Позже этих снов дороже ничего и нет. Без таких вот звоночков я же зверь одиночка. Промахнусь светлой с ночи, не заметит никто. Вторая песня, от которой мурашки по коже. Солнце мое, взгляни на меня. И последняя песня, от которой мурашки по коже. И следующий вопрос — это под какую песню ты чувствуешь себя клёвым? Это знаете, когда ты идешь в наушниках по улице и просто понимаешь, что ты круче всех остальных. В общем, у меня есть такие песни, если честно, они есть. Это две такие дурацкие песни, под которые ты чувствуешь себя почему-то лучше всех. Шмотки, тачки, денег, денег, пачки, кучи, кучи, ганджи, но некому забанчить, шуба, шуба, волчи, когда холод собачий. И вторая песня. Как
какая песня у тебя ассоциируется с Новым годом? Ой, с Новым годом у меня ассоциируются это все новогодние рекламы. Но самое главное, это, конечно же, вот это. Праздник нам приходит, праздник нам приходит, веселье приносит. Знаете, такое странное чувство слушать почти летом эту песню. Странно, странно. Так, следующая, какая песня вызывает у тебя улыбку? Ой, мы прошлым летом с моим молодым человеком ездили отдыхать и слушали постоянно эту песню, поэтому она мне вызывает улыбку. Все равно, что мы не похожи. Море не похоже. И вторая песня у меня тоже всегда вызывала улыбку. Какими бы ни были сильны, не расставайтесь, любимый. Ладно, вроде было все складно, мечта запутала, будь ты неладна. Мы так легко тогда расстались. Какая песня идеально подходит под занятия спортом? Под занятия спортом я очень люблю слушать попсовый рэп и что-нибудь такое в стиле Ники Минаж, знаете, когда там пуп качаешь, все такое. Первая — это вот эта песня. Твою мать, сколько можно спать? Поднимай свой зад, если хочешь это так. Я нашлю мне твой. Любимые MC пишут твит, сами просят твит, моя шея горит. И вторая. Это, как я уже сказала, Ники Минаж, Ариана Гранде. Какую песню часто напеваешь себе под нос? Какая последняя заезд, такую подпеваю. Но у меня не заедают русские песни, у меня заедают вот английские песни, слов которых я вообще не знаю. Я не знаю, как они произносятся, потому что мой английский очень низкого уровня. Вот, и поэтому английские песни у меня вот примерно вот, вот так вот я их пою. И последнее, это кто передал тег, кому передаешь его ты. Мне его никто не передавал, я просто нашла его на просторах Ютуба, поэтому я передаю его всем вам, и если вы хотите снять это, то снимайте, потому что мне будет тоже интересно узнать вас поближе через музыку. И не забывайте подписываться на мой канал, и, кстати, подписывайтесь на мой Инстаграм, потому что я очень люблю обрабатывать фотографии, я очень стараюсь вести Инстаграм красивым. И на этом все, обязательно ставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось, и всех целую. До скорых встреч! Скажи Бонни, до скорых встреч! До скорых встреч! Не роняй камеру, пожалуйста! Детство!